Всем привет! Сегодня я вам покажу, как сделать камин в Майнкрафт. Его сделать очень просто. Сейчас я вам покажу, как. Сейчас возьму кое-что. Вот, делаем две дыры в земле. Ставим туда два адских камня. Потом вокруг делаем такой, как сказать, окоп. Так, туда ставим камни. И так. Так не помню. Ну, это вообще самый простой, наверное, камин в Майнкрафт. Криво. Блин, вот здесь не надо делать. Так, решетка. Ну вот, берем зажигалку, поджигаем. И вот у нас горит камин. Если закрыть эту хрень, я не знаю, что будет, но будет, но неплохо. Может загореться в жопу. Видите, из боков дымоган идет. Ну вот, всем спасибо за просмотры, ставьте лайки, подписывайтесь. Пока.